Левина день рождения. Первый раз разжигаем костер. Вишня цветет. На вновь оборудованный место для костра. Великая песочница называется. Тут дрова сложенный остаток от груш. Вот. А вот первый костер, который разжигается прямо там, где он должен гореть. Ну, это пока испытание только, конечно. Но, возможно, так оно все и будет. Немножко доделать, конечно, придется. Вроде неплохо все получилось. Красивенько. Карантин закончится. Ждем всех в гости.